Всем привет! Вы на канале Абакан. Сегодня мы будем делать ремонт. Так, посмотрим, что у нас тут есть. Так, это касса, сканер. Это швабра, чтобы грязь вытирать. Так, что тут еще? Ну, руки. Так, посмотрим, что у нас есть. Тут много всего, всякой всячины. Так, двери, гостиная, детская. Ну ладно, вот тут мусор валяется. Разбросали тут в прихожей. Что это такое? Так. Для начала, наверное, уберем мусор. Пойдем прогуляемся по дому. Нет, я не хочу выходить. Так, вот эта дверь. Открываем. Что такое? Ой, сколько тараканов. Как грязно тут везде. Валяются вещи, статуи. Так, зеленая комната. Дырки в стене. Дырки, их надо будет заделать. Так, кто-то пиццу ел. Какой старый телевизор. Бильярд. Так, посмотрим, что здесь у нас. Ой, и здесь тараканов полно. Это кухня такая. Грязный потолок. Это что, холодильник такой? Так, посмотрим, что здесь. Открываем. Ванна. Симпатичненько. А здесь у нас спальня. Так, хорошо, пойдем дальше. Ну, с тараканами надо что-то делать. Так, возьмем пылесос. Так. Пылесосим их. Давай. Убираем тараканов скорее. Вредителей. Так. Ползет. Лови его, лови. Давай вот это все убираем. Вот так, убрали в коридоре. Ну, пойдем теперь в гостиной уберем. Так, где наш пылесос? Вот так убираем всех вредителей. Такую грязь. Так, еще куча. Целая куча тараканов. Да, вот так уберем. Все, вроде нет тараканов. Так, что, с чего начнем? Надо убрать мусор. Выносим мусор. Так, здесь нет мусора. Так, ну начнем с прихожей. Что мы здесь будем, значит, делать? Здесь надо все поменять. Стены поменять. Светильник грязный висит. Так, начнем продавать. Продадим старые сломанные вещи. Вот зеркало продадим. Так, здесь какая-то сумочка желтая. Ну, мы ее оставим. Посмотрим. Может быть, она нужна будет. Так. Что еще продадим? Картина хорошая, красивая. Так, вот это вот продадим крепление. Здесь мешок какой-то. Вытяжка грязная. Все продаем. Так, больше вроде продавать пока нечего. Светильник продать. Ладно, пусть висит, а то темно будет, не видно. Так, открываем. Ну, здесь много чего можно продать. Корзину продадим. Грязная. Так, ладно, перейдем к ремонту. Что выберем? Сначала будем стены делать. Выберем покрытие. Так, панели. Угу. Такое деревянные панели, покрытие такое деревянное. Так, вот этот цвет как. Смотрим. Сделаем
Современный ремонт из дерева. Так, сюда. Так, части. И эту часть надо будет покрасить. Выложить тоже панелью. Так, выложим. Дальше. Здесь у нас будет... Ну, я думаю, что другим цветом нужно будет сделать. Так, здесь тоже панель будет дерево. И тут... Так. Как это все смотрится. Ну, старая плитка. Убираем ее. Тут, конечно, красные часы висят. Не в цвет нам, наверное, будет. Мы их уберем потом. Так, а эту часть мы будем... Остальное мы будем другими панелями выкладывать. Ну, или плиткой. Посмотрим. Так, поменяем двери. Двери. Входные двери. Выберем вот эти вот с окошками. Так, цвет какой? Черный пусть будет. Вот так вот. Ну, ничего, стильно, симпатично смотрится. Так, эти двери поставим. Здесь только вот эти самые хорошие, красивые есть за 1000. Так, поставили. Вот, черные двери, деревянные панели. Так, выбираем второй цвет, наверное, выберем. Да, краской. Краской покрасить. Или плиткой. Наверное, плиткой выложим. Так будет красивее. Так, плитка. Какую же выбрать? Так много плиток разных. Разные цвета. Дизайн всякий красивый. Так, о, какие яркие, насыщенные цвета. Красный. Красным выложить? Нет, а ну-ка вот как бы шахматная такая. Тоже трехцветная получается у нас. Черный, серый, белый, да. Здесь у нас красный, желтый. Так, ну-ка. В общем, она смотрится не очень. Давайте попробуем однотонную. Ну вот черную. Или вот эту черную. Не знаю, такой выбор большой. Наверное, вот этой. Ну вот видите, она не очень смотрится. Ну-ка, просто однотонная. Вот так. Вот так вот. Угу. Теперь здесь. Здесь. И эта часть. Вот у нас получилась такая черная с деревом и черные двери. Так, ну ничего, вроде так симпатичненько смотрится. Так, теперь что нам нужно? Теперь полы, наверное, нужно будет сделать. Полы. Какие мы сделаем полы? Наверное, тоже нужно будет деревянными сделать полы. Так. Выберем. Какую же панель выберем мы? Так, это что у нас? Какие цвета есть? Такой серый. Тут цвет венги, да? Тут так, дуб. А это вот серую сделать или венги сделать? Наверное, венги все-таки сделаем полы. Вот так выкладываем. Так. Симпатичненько получается. Красиво, да. Вот. Такие стены черные с деревом. Черная плитка и дерево. Вот. И полы такие венги. Так. Теперь
Нам нужно поставить еще много всего. Мебель нужно будет поставить. Зеркало нужно будет найти. Это красные часы здесь висят. Так, здесь нужно будет все переставить. Красиво нужно будет поставить. Украсить, да, так? Так, ну ладно. Продолжим. Найдем какой-нибудь диванчик поставим. Так, вот такой вот диван. Мягкий, на деревянных ножках. Вот сколько цветов есть тут. Так, коричневый, синий. Ну-ка посмотрим, как смотрится. Синий, ну, что-то не очень. Красный не подходит. Зеленый симпатично смотрится. Ну-ка. Желтый. Черный. Слишком много черного, наверное. Черный ставить. Вот зеленый оставим. Так. Да, вот так вот. Зелененький такой. Зелененький диванчик такой мягкий у нас. Что, можно пуфик к нему поставить. Вот такой вот зеленый тоже вот так. Да, красиво. Маленький пуфик и диванчик. Так, теперь, наверное, зеркало сюда повесим. Выберем зеркало. Так. Зеркало. Какое бы зеркало выбрать? Ну вот, наверное, вот этот квадрат больше подойдет. Так, такого вот не видно рамки. Ну, под цвет мебели получается. Вот, черное подходит хорошо. Так, какое место выберем? Вот так, наверное, установим его. Да, вот так вот. Угу. Вот. Зелененький диван. Картина, в принципе, так подходит, хорошо смотрится. Чуть-чуть подвинем. Так, нет, пусть так и останется. Вешалка такая у нас в форме дерева. Так, ну что, будем светильники вешать. Одного, наверное, мало будет. Повесим 2. Вот, выберем какой цвет. Черный. Черный светильник. Ну, давай. Ну, да. Такой черненький. Так, подвинем чуть-чуть его, наверное. Вот сюда. И повесим 2. Над диваном. Так, ну если кто-нибудь что-нибудь читать там будет. Так, и еще один светильник нужно будет сделать. Над зеркалом. Так. Ну вот. Может сюда его. Да, вот так вот. 2 светильника. Один черный, и другой такой коричневый или как кремовый. Такой, не знаю. Кофе с молоком, что ли. Здесь какой-то коврик старый лежит. Сюда его подвинуть, пуфик. Пусть пока здесь постоит. Так, теперь. Дальше. Ну, давайте добавим настенные бра. Вот сюда одну. Вот сюда, над зеркалом, да, наверное? Угу. Так, вот так. Повыше, чтобы головой его не сбивать. Так. И еще один повесим сюда. От другого цвета. Нет, наверное, сюда лучше. Куда-нибудь.
Там слишком много будет светильников. Не знаю, вот, наверное, тут не знаю, на дверь. На дверь. Так. Ну, здесь больше подходит. Или здесь, не знаю. Ну, вот, наверное, не знаю, куда его повесить. Ну, как думаете? Вот, наверное, думаю, сюда, рядом с картиной, чтобы он светил до картину. И кто сидит внизу, там подсвечивал. Ну вот, в общем, повесили мы светильники. Ну, что-то все равно мне не нравится. Как-то они расположены не очень. Ну, здесь сейчас косметически их передвинем. Вот, этот на эту сторону коричневый, а черный с этой стороны будет ближе. Вот. Ну, вот так вот. Вот так, и этот чуть-чуть подвинем сюда. Вот, я думаю, должно быть красиво. Вот. Так, сюда сдвинуть. Вот. Вот что у нас получилось. Симпатичная прихожая. Вот, кому понравилось, ставьте лайки. Подписывайтесь, оставляйте комментарии. Всем пока!